пришло время слушать сказки на ночь. Ой, и сейчас вы услышите литовскую народную сказку «Сын Дармоед». Поучительная сказка. Ну что, слушайте. Вырастил отец сынка Дармоеда. Никак его к работе не приохотить. Замаялся с ним отец. И силком гнал, и ругмя ругал, и добром просил. А сыночек как был лентяем, так им и остался. Втемяшилось ему в голову, что найдет он клад, разбогатеет, не придется в поте лица добывать пропитание. Отца это не радовало. Знал он, что лентяю хлеб со слезами достается, потому и бранил сына, заставлял его делом заниматься. Однажды вернулся он с поля, видит, что сын баклуши бьет, и говорит: «Иди-ка, сынок, скорехонько в конец поля. Там в лесу большие деньги найдешь, на все хватит. Да еще и останется. Захвати только топор да лопату». Сынок подскочил от радости, да так проворно собрался, что мигом очутился в конце поля. Отец велел ему осинки рубить. «Вот тут, — сказал он, — сам видел, деньги лежат. Вон под теми деревьями должно быть». А сам стал пни корчевать. Сын тоже кинулся помогать, не щадя сил. Подел пень ногой и с отцовской помощью выворотил. Только денег не нашел. «Все равно здесь есть деньги. Я ведь их явственно видел, — твердил отец. Придется только весь этот пригорок расчистить». Тяжко вздохнул сын, поплевал на ладони и опять за работу. Хотя пот со лба катится и вся спина взмокла, да не хотелось ему оставлять деньги. Работали они с завтрака до самого обеда. Весь перелесок в чисто поле обратили. Одна беда — денег так и не нашли. Притомились, сели отдохнуть и толкуют, что дальше делать. Отец уговаривал сына вернуться после обеда и все поле с охой перепахать, бараной переборонить. Только денег так и не нашли. Пригорюнился сын, а отец его утешает: «Труд наш даром не пройдет. Денежки все равно добудем, не теперь, так по осени». Засеял отец вырубку яровыми. Дружно проклюнулись густые всходы, и колосья стеной поднялись. Осенью, после молодьбы, нагрузили отец с сыном полные возы зерна и поехали на базар. А там покупатели им пригоршнями деньги отсыпали. «Видишь, сыночек, — говорит отец, — как хорошо малость попотеть. Денежки рекой льются. Недаром я говорил, поди покопай, денежек поищи». Вот и накопал, пожалуй, и разбогател. И еще больше разбогатеешь, коли каждый год работать так будешь. Стыдно стало сыну, и обещал он больше не лениться. С той поры стал работать на совесть. И сам доволен, и другие за него радуются. Хорошая сказка. Спокойной ночи, ребята. До новых встреч.